Так, всем добрый день. Помогите мне, пожалуйста, разобраться с проблемой. Автомобиль BMW E90, 320 дизель, 184 силы, 2011 год, 165 тысяч пробега. Значит, какая проблема? Сейчас утро, вот, +1. Машина не заводилась 3 дня. Значит, делаю завод. Вот. Заводим машину. Завод, все нормально, как и обычно, и в минус 15 все хорошо. Но имею проблему дальше. Неважно, сколько бы я сейчас стоял на прогреве, пусть это 1 минута, будет это 15 минут. Сейчас вот буквально постою 15 секунд. Значит, что я дальше слушаю? Я открою дверь. Сейчас набираю обороты, вот, допустим, начинаю набирать больше 1500. И слышно под капотом вот такой типа троение. Как бы троение. Сейчас второй ролик будет. Это на ходу будет. Помогите разобраться, в чем дело.